поступил в Чанжовский институт равно колледж хочу наверное первое сказать это да, я поступил через наталью компанию Аверест. узнал я через знакомых которые поступали в розов и не только первое как мы подавали документы это были Довидка 301 это про медицину, там где надо будет обойти всех врачей, но это не очень сложно. И дальше по мелочи, это паспорты всякие, закартонные, украинские копии, это все я считаю мелочи. Дальше мы поехали в Варшаву, чтобы сделать визу. Визу мы поехали делать, я не помню, 15 часа. От, только месяц не помню приехали мы в Варшаву сделали там подали, подали точнее документы сразу а потом ждали еще три дня гуляли так сказать по Варшаве Варшава мне сейчас нравилась потом мы забрали документы после этого мы поехали в в Украину ПС стоило виза нам 300 злотых, если не ошибаюсь. Пункт, так сказать, выдачи визы, его несложно найти, это все очень легко и просто. Тем более там разговаривает одна женщина на украинском языке и она может помочь, если ты не знаешь ни английского, ни польского языка. Итак, в принципе настал день X, я начинаю уже ехать с Киева в Будапешт. Я там один день побыл, переночевал, потому что у меня не совпадало время с рейсами. Есть прямой транспорт, прям до аэропорта в Будапеште. Это все можно легко найти. Это буквально просто заходишь в Google карту, смотришь, мне надо там автобусы она тебе все покажет номера это все просто это все легко без никакого например знания языка далее я с Будапешта добрался до Пекина там где увидел одну женщину она была с Украины и она мне помогла немного как э, определиться в пекинском аэропорту, потому что пекинский аэропорт, он очень-очень огромный, потому что она мне помогла, на какой надо сесть трамвай, потому что там внутри в Пекине есть специальный трамвай, чтобы с пульта А до пункта Б добраться, он настолько огромный, что да, надо добираться именно транспортом. Она мне помогла как добраться, что добраться, найти. Это мне в каком-то случае повезло, что так получилось. Потом с Пекина я ехал в Нанкин. В Нанкине я прождал ребят, с которыми мы вместе летели. С Нанкина нас встретила Чанчжоуский автобус. Мы сюда приехали. Конечно, это было сказочно. Мы когда ехали с Ланкина в Чанчжоу, это буквально час езды, может даже меньше. Это было, можно сказать, лето. Это было, это было 10 сентября. Все было очень, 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 очень красиво. Как будто, не знаю, какой-то рай, если честно, я попал. Сзади меня, как вы можете сейчас увидеть, есть вон библиотека. Это такое поле, когда наступает, так сказать, лето. Оно очень-очень тут все красиво в Китае, если честно. И сейчас, в принципе, красиво, потому что на данный момент сейчас у меня 14 градусов. Сейчас 15 января, если не ошибаюсь. После этого нас распределили по комнатам. Я попался со своим, так сказать, родичем. Его зовут Макар. Он из Ивана Франковска. Нас распределили, показали немножко что да как. После этого я пошел в столовую, там, где меня ребята, так сказать, накормили первое мое блюдо это были пельмени, конечно же. Я попробовал пельмени, это, конечно, было очень, в принципе, вкусно, я хочу сказать. Э, порция пельменей стоит 15 юаней, это на данный момент сейчас это 90 гривен, сейчас нас. Итак, настал второй день, и, нам рассказали немножко про кампус, потому что кампус, он на самом деле огромный. Э, но как для Китая, он считается, я сказал бы, еще, наверное, средненьким. Нам показали кампус, нам показали библиотеку, какая она огромная. Сейчас, конечно, ночью, вы, наверное, сейчас не увидите, но библиотека, вот это здание, она очень огромная, прям как для библиотеки, она прям реально очень огромная. Показали, где можно, например, играть в футбол показали где можно играть теннис баскетбол волейбол есть тренажерные залы ну в общем тут есть все виды спорта какие ты хочешь такие и будут если ты хочешь играть например футбол зимой ради бога тут есть закрытый специальное здание огромное которое ты можешь играть и футбол и теннис и все те же виды спорта, которые ты хочешь, любые, абсолютно любые, если, например, сейчас, сейчас зима. По поводу, наверное, начну еще с денег. Если вы взяли с собой доллары, не обменяли в Украине, потому что в Украине у меня не получилось обменять, так как мало очень обменников там, где можно поменять на юань. Мы поехали. Это был Это был, наверное, не первый день или второй. Это был где-то через дня, не, через, наверное, так три мы поехали в бан. Нам помогли ребята Второкурсницы, второкурсницы. Мы поменяли там Нам помогли все сделано, немножко мы походили по Чанжоу, посмотреть, что да, как. Было очень интересно, было тепло, конечно. Но летом, конечно, тут душновато немного, потому что э, тут суховато. Удобство. Удобство тут очень на самом деле хорошее. Если вы планируете начать просто тут языковой год, а потом дальше уйти или переехать э, в другое место на Бакавриат, это... Это очень хороший выбор, на самом-то деле, потому что условия прям реально очень хорошие. Тут есть своя ванная, тут есть своя, э, свой туалет, тут все идеально, по два человека в комнате. Но нам попалось так, что у нас огромная комната по сравнению с другими, потому что у нас... Э, есть общежитие иностранное э, там где тут где ту, где живут только иностранцы комнаты нам попались очень огромные начиная с 101 с 200 1, 301, 401 и 501 это э, все большие комнаты. Остальные комнаты, они немного поменьше, хотя тоже совсем доса какими есть. Есть кондиционеры, э, кухня на каждом этаже, кроме первого и второго. Э, в принципе, кухни чистые. Э, у них, ну, особо такого не... Не знаю, что сказать про кухню, про это, а так удобство очень хорошее. А, далее я, наверное, хочу сказать про транспорт. Он как-никак, по, по крайней мере мне, он очень нужен был. А, тут можно купить мопед. Я купил мопед электрический, а, чтобы хватало на 100 километров плюс-минус, может чуть меньше, чуть больше. А, он где-то примерно едет 50 километров э, стоит э, 2 900 юаней 2900 э, Если хотите поменьше Можно и за 2000 купить юаней Но это будет понимаете сами и меньше километража за похода э, Или Ну чуть хуже так сказать Можно еще дешевле найти Это бы ушный Но не стоит не стоит если честно потому что там уже батарея не очень хорошая уже пользованная но ну, если прям хотите бы с заменной батареи батарея стоит тут от 500 юаней новая это смотря каким запасом и смотря какой мопед потому что для каждого мопеда свои батареи Ребята, я хочу тут э, отметить очень дружные, то есть друзей можно тут завести э, очень легко. Тут есть азербайджаны, армяне, э, казахстаны, с Пакистана есть, э, очень много стран. Также есть и с России, ребята, но на самом деле одни дружные все, э, в связи даже с войной они я бы сказал бы очень дружные ребята то есть нету никаких конфликтов ничего такого все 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 друг друга понимают и все хорошо начать с языкового барьера барьер тут есть английский китайцы очень плохо знают прям очень плохо знают китайский язык чтобы выучить и плюс минус чтобы понимать это надо ну, как для меня это надо где-то полгода обучения не меньше потому что за эти полгода ты хоть какой-то уровень и часки где-то второй но если прям напрячь напрячься напрячься это будет ну максимум третий но это если ты учил учил китайский язык до того как ты сюда ехал в китай Начну с обучения. Есть тут э, несколько предметов. Это первый comprehensive, второй speaking, running of reading, э, потом HSK, э, language practice и listening. Тут всего 7 предметов получается. Э, Разговаривают учителя на английском языке. То есть, если ты даже едешь сюда без английского языка, это все возможно выучить надо просто поднапрячьтесь если что ребята подскажут которые знают английский язык переведут то есть друж... учителя очень дружные коммуникабельные все, все я сказал бы классно реально если не сидеть в телефоне на уроке то все возможно и по поводу, например, если вам что-то нужно найти, какие-то магазины, всякие вот эти штучки, например, есть Taobao, Pinduodu, Poison. Taobao равно Pinduodu, это два интернет-магазина, в которых можно найти все, абсолютно все. Просто от, наверное, блин ну не знаю, от веточки дерева до самолета, на самом деле можно просто взять, заказать, это очень легко, тем более это Китай, Китай страна возможностей огромных, просто огроменных, ты можешь сделать тут все, я бы сказал бы, и все найти, все, все узнать, очень много возможностей тут, Poison это просто можно найти, оригинальные вещи, да, там не все попадаются оригинальные но в основном там оригинальные вещи за низкую так сказать цену сравня с европейскими ценами на обувь одежду и так далее э, с китайскими ценами э, что еще магазины магазины есть на территории их тут несколько есть один или два маленьких, потом еще два есть огромные. Кроме магазинов есть такие магазины, как Мюсье, это он продает там мороженое, кофе, вот такие штучки еще. Есть такие магазины, штучки, наверное, три, которые продают кофе. По поводу праздников, например, праздник Новый год мы отмечали с ребятами вместе. Все дружно приготовили еду, девочки еду, пацаны там напитки, например. Все было организовано. Некоторые девочки приукрасили комнату, получилось очень красиво. Мы все классно... Провели новый год, было реально очень классно. Сейчас, на, так сказать, наступает китайский новый год. Сейчас у нас каникулы начинаются они с 11 января по 24 февраля. Все китайцы уехали 12-13 часа, прям все, никого из китайцев нету, только остались ребята, как я, иностранные еще ребята которые не уехали домой или просто тут остались, чтобы для своих, наверное, каких-то целей. А... Вот так вот, а вот так да. кампус пустует прям, он очень пустой тут, в принципе, никого нету. По поводу по путешествия, путешествия я поехал 17 сентября, 10 я приехал в Чанчжоу я поехал в Шанхай прогуляться, поехали, поехали я там с другом, мы поехали на один день, нас там встретили друзья в Шанхае они тоже учатся, только на бакалавриате мы очень классно провели время в Шанхае тот самый шанханский вид мы увидели это было что-то честно, невероятное я такого еще в жизни не видел было очень очень, очень прям красиво так вот помогли нам тоже ребята с поездом мы приехали тут буквально 5 минут езды до ЖД вокзала нам помогли оформить билеты все очень легко я бы сказал бы все просто по поводу оплаты оплата тут есть как Alipay, или Витчат, на китайском это будут жефубао, хэйши, вэйсин. Все оплачивается, ну, можно понятно и наличкой, а так в основном все оплачивается а, Алибем или Витчатом. А, наличкой тут почти никто не пользуется, очень малый процент. Может, это больше старперская тема, а пользование наличкой, потому что китайцы, они уже предвидят, и, так сказать, СНГ-общество, оно живет в 25-м году, а китайцы живут в 35-м. Это особо тут удивительно Нет. Сказать пару слов про Чанжоу. Чанжоу сам, в принципе, красивый город. Он не очень большой, и по меркам китайским тут не знаю, 8 миллионов, 7 миллионов, 7 миллионов китайцев, которые проживают в Чанжоу Тут есть 300 тысяч иностранцев. В Чанчжоу поделяется несколько районов. Их, их тут где-то 5 или 6. В районе, в котором я живу, это Сид-Бэй. Э, в принципе, это хороший район, не могу жаловаться. Э, когда мы гуляли по Динопарку, э, это был Хэллоуин, э, мы пошли туда. Э, было, э, в этом Динопарке было, в принципе, много аттракционов, много китайцев. И даже увидели, так сказать, русскоязычных э, пацанов, которые тоже учатся в Чанчжоу, только в другом районе. Условия, например, у них э, намного хуже. Еще тут есть э, Global Harbor, Ванда, это называется, ТЦ-магазины, магаз... магазины, которые очень огромные, особенно Global Harbor. Э, на самом ТЦ-магазине есть колесо обозрения. Оно очень огромное, оно видно прям, э, если подняться мою комнату выйти на балкон можно увидеть этот, это же колесо хотя global harbor находится примерно 7-8 километров э, под э, кампуса что хочу еще отметить например как забрать доставки учимся на самом деле просто но в некоторых ситуациях бывает и не просто например у нас есть тут почтовое отделение Почтовом отделении 100 полочек, на каждой полочке есть три 4 отделения. Ты просто приходишь в своем таобао, ты смотришь свой номер заказа, ты ищешь эту полочку, какой на ней номер, все подробно на ней написано, ты начинаешь искать среди других так сказать, заказу, в свой заказ. Бывает это он не очень просто, потому что бывает это так все на вам, и ты начинаешь рыться, где твой заказ. Если прям не можешь найти, то можешь попросить аишки, это тети, которые работают там, и они тебе поможут через перевозчик, если ты сам решился, так сказать, то можешь через переводчик они тебе подскажут, все объяснять и все. Или ребята, например, которые тоже могут помочь. И все могут объединить. Что насчет сколько брать денег, сколько уходит на пропитание. Я взял, в принципе, немалую сумму. Обучение. Я оплатил тут, хотя можно было оплатить например через банк Стоит тут проживание чтобы, чтобы купить себе там поесть Не знаю какие-то вещи купить или что-то это в принципе Где-то входится полторы или даже смотря для кого как Например меня плюс-минус полторы тысячи юаней. У кого-то может и две, а у кого-то может и две с половиной. Ну, это, это, так сказать, на широкую ногу люди живут. Ну, я особо ни в чем себе не отказываю, но в то же время мне особо некуда и тратить две с половиной тысячи юаней. На все мне хватает, кушаю я сам, потому что китайская она еда, в принципе, хорошая, но бывает иногда надоедает пусть тут и 4 столовки но немножко надоедает так что я просто и привык к своей еде так как я занимаюсь спортом я, я хожу в спортзал э, до, до, ну очень давно я бы сказал бы то для меня питание важно э, спортзал не обошелся тут полторы точнее 1200 юаней это в год но надо именно подыскать потому что с моим спортзалом я немножко прогадал там не, нету несколько тренажеров, которые я хотел то есть надо смотреть какой спортзал ты выбираешь но это все рабочие на первое время у меня уходило в принципе много денег, потому что это закупка, я бы сказал всего матрас это самое первую очередь, потому что матрасов они есть, но они очень твердые, они прям, не знаю, это как на камне ты спишь. Хотя есть такие ребята у нас, которые все равно и спят на, на них, чтобы сэкономить денег. Э, э, я бы сказал бы, на вот эти все потребности, э, не знаю, там, щетки какие-то, э, удобства, там, не знаю, для квартиры, у меня все ушло где-то тысяч, может, ну, может, меньше, может, 700 долларов у меня на это все ушло. Я так не скажу, например, чайник купить, всякие, всякую посуду купить, всякое постельное купить, чтобы чувствовать, так сказать, как дома. Ну, вот и все, моя маленькая история подошла к концу можете меня спрашивать всякие вопросы, если оставите ссылку инстаграм э, профиля моего, можете мне писать, спрашивать, что как я вам могу помочь, я бы сказал бы совсем, э, что хотите, так что обращайтесь, обращайтесь как вы в РС компанию, э, как Наталье, на, на так и ко мне можете что-то спросить, какие-то мелочные, может, вопросы. А вот так, вот. всем до свидания, всем пока.